Причины кашля. Немного информации о кашле. Кашель является нормальным рефлекторным действием, которое направлено на очищение горла и дыхательных путей от слизи или посторонних раздражителей. Если ваш кашель длится до 8 недель и улучшается к концу этого периода, то он считается острым или подострым кашлем. Постоянный же кашель, который длится более 8 недель, является хроническим кашлем. Что может быть причиной кашля? Частые причины острого кашля, то и другое кашля, который длится менее 3 недель. Это простуда, грипп, вдыхание раздражающего вещества, например, дыма, пыли, химикатов или инородного тела, пневмония, коклюш. Частые причины хронического кашля, то и другое кашля, который длится более 3 недель. Это аллергии, астма, чаще у детей, бронхит, гастроэзофагальная рефлюксная болезнь, постназальный синдром. Иные, более редкие причины кашля – это острый синусит, бронхоэктазия, бронхиолит, удушье, хронический синусит, обострение хобл, хронической обструктивной болезни легких, круп, особенно у маленьких детей, фиброзно-кистозная дегенерация, или иначе говоря муковисцидоз, эмфизема, сердечная недостаточность, ларингит, рак легких, медикаменты такие как ингибиторы ангиотензин превращающего фермента, нервно-мышечные заболевания, которые ослабляют координацию верхних дыхательных путей и глотание мышц, тромбэмболия легочной артерии, тромб в артерии легкого, саркоидоз, туберкулез. Не забудьте поставить лайк и подписаться на канал. Жду ваших комментариев под видео. Не болейте, всем пока.